не могу найти левитку, блядь, свою. Охуенная. Ну вот, просто это свой генерейшн. Сзади. Вошел центрально. Малая, Еще один там, за дверью сидел. Блять, я в труп попал, на. Навещество сняла. Пришел пользователь. Как-то он вообще сильно стреляет. Где Фил? Да, сверху. Темным углу. может это не... Право. Пользователь отключился. Может не правильно Перед тобой. Хрена ты лагательно. В смысле лагатель? Он не отнял, потом не отнимал, потом опять отнял, блядь. Он попадал, может он косой, блядь, просто? Попадал постоянно. Ты знаешь, как видео отличается, блядь, от правды? Нет, правда. Мне карта мне тоже не нравится. Знаешь, он делает. Ты зашел, напал. Mis oídos y mis ojos siempre están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Хорош стрелять, я уже убежал так. А вот я нашел, Макс. Как называется? Behind the blue and ice. А, я знаю, это быстро. Нашел. Слева. Это натура небесный, блядь, точно. Да ну нахрен. Ты добавим, блядь, вообще, сука, ему какой-то, ну, стрела я. Тоже охуенно, блядь. Блядь, ну как не сдохнуть, ёбаный. Пизда, нахуй. Калибр. Нахер, блядь. Mis oídos y mis ojos siempre están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Да, калибр, блядь. Да, есть. Сразу меня хуйнул, притом такое ощущение, как будто выстрелил чуть правее меня, блядь. А зацепило, как дробашом его цепляет иногда, блядь. Ну только насмерть зацепило, блядь. Блядь. Сколько надо, блядь? Подъемно. И спрыгнул на тебя один, как другой. Нихуя сразу хуйнул. Ёбаный. Mis Надо oídos вот так y mis вот, в ojos любом siempre случае. están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Вот на, генерал, вот это послушай, заебись сразу, блядь. А ты свое говно слышишь постоянно, блядь. Пользователь. Totalmente enfermo. Ой, генерал, спасибо. Сверху где пользователь отключился. Les hemos mostrado el infierno. Hagámoslo nuevamente. No se preocupen, tomaremos venganza. Todos tranquilos. Solo tenemos una chance. Totalmente enfermo. Tengan en mente que han matado a sus amigos. Llévenselos al infierno. Блядь, кстати. Totalmente enfermo. Ой, мать, ты еще пидор, нахуй. Ты не досидись, нахуй, сука. Хорош. И так, нахуй, пизда. Так, ладно, с Mis позором. oídos y mis ojos siempre están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Бля, сидят на речке за погрузчиком, рядом с этой, блядь, будкой ебаной. Блядь, охуенная музыка. Макс, охуенная. Он за этим, за грузовиком. Я знаю. Я Ему попадать, там. Я пойду туда. Something Сколько надо, to be. Mis oídos y mis ojos I siempre están know pronosticando tu muerte. what No me dejes verte. all is only. Ага, есть там, машины заделать. Totalmente. Да ладно. Abatido. Miss I. Прикис. A, I, Ой, я A, E, A, I, Mi nombre es 7, A, I. Заткнись ты, твою мать. Пиздец, странно. Сзади. It's like feeling freedom. Feeling freedom. Behind blue eyes. No one Господи, knows заткнись what ты, to как say. ебал-то, а? It's this story. Фикс. With my worry. I am Да, good походу на очередь, блядь, ставил anyways. себя нахуй долбится. My dreams that I'm this and think. As my conscience by. Блядь, заебись, охуенно, блядь. Долбоёб ты, нахуй. Макс, спускайся. Долбоёб, кто долбоёб нафиг? Пил. Тебе, блядь, тебе говорят, заткнись, ты, блядь. На твоем кривом полуанглийском, блядь, что ты заболишь, нахуй. Ебани вот вы нахуй, что заебись, siempre блядь. están pronosticando tu muerte. No me dejes verte. Лей, ёб. Gracias. Блядь, я застрял. Прицельный один. К подъему пошел, короче, вот этому
спуску с парковки к большому. Слева у тебя генерал должен быть. А, вот он. Большой, Это Фил. я думал, это Это Фил, по нему не надо стрелять. О, обойдите кто-нибудь по вылету. На, бля, тоже, может, Я петь решил, скотч. я решил делать все проще, нахуй. Ходите.